Здравствуйте, мы с вами находимся в Центре профессионально-технического образования номер два города Харькова, где проходит благотворительный конкурс при поддержке Гордиенко Юрия Николаевича, начальника управления с органами государственной власти при администрации президента Украины. Следует отметить, что сегодняшних участников будет оценивать народная артистка Украины Недошковская Раиса Степановна, а также победительница российского телевизионного шоу «Народный артист 2» Паулина Дмитренко. Геннадий Джамалдинович, расскажите, пожалуйста, о своих учащихся, о своих учениках и о сегодняшнем мероприятии, которое предстоит. В нашем центре обучаются ребята, которые изъявили желание учиться на строительной профессии, на профессии оператора компьютерного набора, парикмахеров, следствия по ремонту автомобилей и другие профессии. И те, которые параллельно хотят получить среднее образование. В основном это дети из малообеспеченных семей, имея неблагополучных, к сожалению, ребята льготного контингента и ребята, имеющие инвалидность по слуху. Эти ребята стараются в нашем коллективе проявить свои таланты, способности. Вот мы создаем им для этого всяческие возможности. Вот и сегодняшний концерт, в котором принимают участие не только наши участие и наши работники, а и наши друзья, которые Приехали со своими подарками, призами. Вот они проявят свои таланты. Они хотят показать нас, на что они способны, и что они могут в этой жизни. Кто из гостей сегодня будет присутствовать? Сегодня очень много у нас гостей. Это и начальник управления по работе с органами власти при администрации Украины Юрий Николаевич Гордиенко. Это и народная артистка Украины, заслуженная артистка украинской СССР э, Недошко Ареси Степановна. Это наша землячка, известная певица Паулина Дмитриенко. Это наши друзья из, <клес> из учебных заведений, с которыми мы сотрудничаем. Это наши партнеры бизнесмены, которые сегодня оказывают всяческую помощь, приехали с призами, с подарками. Так что мы очень довольны, что у нас много таких друзей. Телепроект «Красота требует» уже не впервые рассказывает вам о благотворительных акциях, которые проводятся в нашем городе. Так, сегодня благотворительный вокальный конкурс собрал желающих оказать свою помощь и поддержку учащимся Центра профессионального технического образования номер два. Я благодарен всем участникам этого конкурса. Почему? Потому что вы знаете, не политика, не экономические реформы, а именно воспитание наших детей – это главный смысл всей человеческой жизни, потому что они идут на смену нам. Поэтому мы должны создавать для них праздник, воспитывать их в доброте, учить высоконравственной морали. И самое главное, что вы обратите внимание, сколько улыбок, как зажигали сердца, какие аплодисменты, как все голосовали. Все говоришь, что сегодняшний вечер, сегодняшний день, это праздник. Праздник человеческой души, праздник детства. Основная идея конкурса состояла в том, что все вокальные номера имели предысторию и видеоролик на большом экране. Это помогало зрителям в полной мере окунуться во времена 80-х-90-х, так как все конкурсанты исполняли песни этих десятилетий. Следует отметить, что здесь царила поистине дружелюбная и радостная атмосфера с активными группами поддержки. Также для зрителей с ограниченными возможностями на протяжении всего праздника работал сурдопереводчик. Дорогі телеглядачі, для мене є велика честь представити вам Недашковську Раїсу Степанівну народну артистку України. Я вважаю, що це так важливе, те що сьогодні відбувалося, що ми можемо підтримати дітей хворих. І дати надію на творчість це дуже важливо. Дуже. І я так вдячна всім організаторам, які все це придумали. І хочу сказати, що все буде добре. Не хвилюйтесь. Уже Господь Бог допомагає нам усім. І на діти це наше майбутнє. Я сегодня прилетела специально на этот конкурс. Ну, в первую очередь благодарность Юрию Горденко, который организовал это все, в принципе всем людям, которые сегодня были здесь, организовали этот мероприятие. Вот, я, знаете, давно такой зажигательной публики не слышала, потому что, ну, кроме того, что это родные харьковчане и не знаю, вот, наверное, наши люди все-таки отличаются особенностью какой-то души и сердца. Э, и чувствуется сразу, вот, не знаю, я лично после того, как я спела, э, постояла на сцене, и я зарядилась сумасшедшей энергетикой. Тут у меня до сих пор, не знаю, мурашки по коже бегают, что мне очень понравилось все. И, конечно же, э, участники... Э, я тоже много сидела на конкурсах и в качестве члена жюри. Это очень талантливые ребята. Отметила, конечно, безусловно, вот тех, кто и отметили, собственно, все единогласно, и отдали призы, и зрительские симпатии, и первые места. Очень талантливые ребята. Я надеюсь, что у них все получится в дальнейшем. Ну, по крайней мере, может быть, в своих кругах. Вот. Не знаю, они делают а, они, на они на высоте, да. И вот вот эти успехи, которые мы сегодня наблюдали, не знаю, порадовали всех. Многоуважаемая жюри конкурса объективно оценивали выступление. И немаловажно то, что ни один из участников не остался без внимания и подарков. Все конкурсанты стали обладателями ценных призов, среди которых телевизор, планшет, телефоны и фотоаппарат. А также каждый из них получил денежную премию и диплом. Дорогие телезрители, я представляю вам победителя сегодняшнего конкурса. Гран-при сегодня получил Олег Бахтияров. Олег, поделись, пожалуйста, своими впечатлениями и что нового ты получил сегодня, от этого дня? Ну, очень сильно переживал. На сцене выходишь, снимают камеры. Очень сильно переживал. Благодарность выражаю Кристине Николаевне, которая за все это подготавливала, отвечала привет можно передать своим родителям. Юрий Николаевич, скажите, пожалуйста, что служит основной мотивацией для занятия благотворительностью? Любовь к детям, прежде всего. Я очень люблю детей. Дети – это цвет жизни, дети – это наше будущее, без детей никуда. И я с радостью делаю все такие подарки и благотворительностью занимаюсь, чтобы нашим детям было хорошо, чтобы у них было светлое будущее над головой. Скажите, в 2014 году какие вы планируете проводить благотворительные конкурсы и акции? у нас планируется провести фестиваль «Счастливый Долони», который ежегодно проходит, мы его проводим в Артеке. Это помощь детям, сиротам со всего мира. Со всего мира собираются талантливые дети, среди которых выбираются номинанты самые лучшие. И лучшие получают почетные дипломы, обучение в Англии, в Оксфорде, получают бесплатных в наших институтах на бюджетной основе. Прежде всего, дети имеют какой-то стимул. В наше время вы видите, какая молодежь, и очень мало кого чем можно удивить. Мало тех людей, которые имеют какое-то увлечение. И вот эти конкурсы, вот эти, которые благотворительные, акции мы проходим, мы поощряем детей для чего? Чтобы у них был стимул жить в дальнейшем, чтобы они стремились к чему-то и не видят, То, что вокруг много добрых, хороших людей, которые прийти готовы им на помощь, помочь им в трудную минуту. Буквально в этом году, пару месяцев назад, мы тоже проводили аукцион совместно с Мальтийским орденом и делами ООН по правам беженцев. Мы провели благотворительный аукцион, на которых приняли участие все мировые звезды. Все сборные средства, которые мы собрали, мы направили детям онкобольным, онкобольным Киевом, Львова, Харьковской области и Одессы. Сейчас у нас планируется еще в марте проводить благое фестиваль детских рисунков, то есть дети, те же самые дети-сироты, дети-дедомовские, они рисуют свои рисунки, они делают своими руками поделки. Потом собираются почетные гости, уважаемые лица, приезжают депутаты, директора, профессора, но многие лица, и мы делаем аукцион, и покупаем эти картины на аукционе. То есть последний аукцион мы собрали... 60, ну, 70 тысяч. И эти все деньги мы опять поделили между детьми, дали детям участники. То есть тот человек, который находится на гособеспечении, получает стипендию 240 гривен в месяц, он получил за один день по 5-10 по тысяч. То есть благотворно нарисовал свою работу, мы ее продали. Мы это красиво организовали. Вот так мы готовы. точно так же мы готовы принимать участие в таких акциях.